Я, я хочу закончить свою вот эту вот небольшую речь, может быть, вот словами, вот подумайте о них, о каждом из них. И вот каждый из нас с вами обязан им тем, что у нас появился шанс. У нас появился, я действительно считаю, впервые в жизни за 23 года тот настоящий шанс, когда общество наконец-то начнет самоопределять свою судьбу. Подумайте. Вы, может быть, не знали никого из них лично, но подумайте. Так, сто погибших ребят. Простых таких же, как вы с вами. Молодых. С востока Украины, с запада. Там были люди из Донбасса. Это все наши с вами потенциальные друзья и родственники. И больше нет. Разве имеем мы право, разве мы имеем право сделать так, чтобы все вернулось назад? Мы не имеем такого права. Я не имею такого права. И я сказал себе, что я больше никогда, никогда все, что бы ни было в моей жизни, не останусь безразличным к стране, если я увижу, что что-то идет не так. Я буду делать все до последнего, что нужно будет носить, не знаю, там быть самым последним рабочим, идти в политику, неважно чем. Я буду до последнего помнить про этих про эту небесную сотню, я буду до последнего делать все, чтобы понимать, что я не допустил возврата в старое. Я хочу, чтобы наша страна после этого стала, наконец, очистила от всего страшного прошлого и шла вперед. Одним единым фронтом. Запад и Восток, Схит и Захид. Мы разные, у нас много каких-то мы нерешенных вопросов. Мы разные, но мы вместе. Это единственное, в чем наша сила. Мы разные, но мы вместе.